Не садись. О, зато, глянь, зато это самое видно. Классно снимать можно. Глянь, как четко видно. Это, короче, у нас света нема. Что, видео снимаешь? В потемках живем. Да, видео снимаю. Иду, буду смотреть за тобой. Только что стояли, втроем печку распаливали. Ребята, я вам говорю, ветер такой в селе, просто кошмар. Я ребенка забирал со школы, короче, я еле докатил велосипед с ребенком. Ну иду, качу, и меня просто тупо ветром сносит. Кстати, всем привет. Вот. В принципе, могу сейчас, если тут есть, ну, сейчас ветер такой не сильный, он уже вроде как подутих, вон, видите, смотрите. Вроде как немножко подутих, но только что капец было. Вон, видите, смотрите на аре, посмотрите, что, смотрите, вот это. Так это ягодки. У меня снесло на курятнике заднюю часть полностью, забор лег. У моего товарища кусок веранды, боковина веранды оторвало, 2 шиферины слетело с крыши. Ну, то есть, как бы, нормальный ветер, нормальный ураганчик. Вот, у меня уже, вот смотрите, уже даже, вот видите, у меня обита клеенкой была капля, вот я пистолетом строительным прохерачивал, вот видите, уже ее снесло, уже надо брать молоточек, оторвало ее, вот, надо сейчас будет прибить ее, потому что если ее сейчас не прибить, то в дальнейшем уже, вот смотрите, что творится, господи, смотрите, вот это ветер, вот это все ветер, все было вот тут аккуратно сложено, стояли ящички все, вот, попадало, видите, даже опоры для белья вот попадали опоры для белья. Ветер ужаснейший, света нету, батареи, короче, почти разряженная, поэтому ну, снять-то сегодня сниму, а выкидывать буду уже когда это самое, когда будет свет, потому что ну, батарею надо немножко экономить. Вот, видите, вот курятник, вот задняя сторона, это уже ну, Шурин уже ее поставил, ну я там чуть-чуть помог, конечно. Ну, я чуть-чуть помог, я просто поставил те столбчики, которые фиксировались, а так Шурин там закапывал, прикапывал, вот, как бы, вот это вот ее снесло, ну, короче, капец, там, что, я же говорю, у людей там он крыши сносит, люди, которые посадили под агроволокно, если вот я ехал, видел в некоторых местах, посрывало полностью волокно, в некоторых там кусочки посрывает, ну, с таким ветром оно посрывает, вообще все посрывает. Ну, если будет что-то еще интересное, то сниму, выложу. Ну, пока, всем до новых встреч.